Здравствуйте, друзья. Вчера сделал видео «Часы будильник», и очень интересные обсуждения пошли в этих обсуждениях. Я узнавал о моей биографии очень интересные вещи, и хочу несколько слов о себе сказать, чтобы вот больше таких этих вопросов не возникал. Я по национальности чисто армянин, вырос в армянской семье, правда родился в Тбилиси, но в этот момент у меня отец работал в Тбилиси, и я там родился. Через 6 лет, 6 лет был, опять обратно вернулись в Армению, и армянскую школу пошел. По поводу службы, вот некоторые товарищи удивляются, что армяне и грузины там служили в армии. Мое время, когда я в армию пошел, это было очень престижно, и те люди, которые не служили, как бы, в обществе по-другому их смотрели. Это у нас в Армении, в Грузии, я думаю, везде так было. Так что не так было, как сейчас, когда, наверное, половина не служат. Но в мое время такого не было. Были случаи, но не так часто. Это очень редкие случаи были. Так, теперь вот это о часах будильника, который я делал. Я там, как сказал, чисто случайно удалил этот скетч, и смотрю, интерес появился. Я там обещал, что если вот интерес будет к этому, я сделаю скетч. Сегодня вот полдня потратил на это, но сделал и решил еще усовершенствовать. Некоторым товарищам не понравился звук, но это тоже устранил, MP3 плеер туда подключил. Давайте посмотрим видео, как это работает. И дальше продолжим. Итак, друзья, сделал будильник, часы будильник с MP3 плеером. Здесь все то же самое, как было на прошлом видео по поводу вот этого часов, будильника, просто добавил MP3 плеер. И здесь есть возможность выбрать трек, который будет проигрываться во время, когда будильник включится, или можно еще одну кнопку вывел сюда, можно просто нажать, слушать трек, который необходимо слушать. То есть эта кнопка сделал как бы для звонка. Можно сюда кнопку звонка подключить, нажали кнопку, и у вас и будильник, и звонок как бы будет получаться. Здесь дополнительно можно уже радиомодуль подключить, там у меня в этом есть обзор радиомодуля, именно вот кнопку нажимаешь, и на 433 МГц вот передает значение. То есть можно это подключить, но я не делал. Здесь просто показываю, что как работает. Допустим, кто-то нажал на кнопку, и будет играть музыка. Третью кнопку, если нажать, это будет отключать, музыку выключится. Можно выбрать трек. Вот нажимаем вот кнопку Set, вот трек мигает, отсюда выбираем, допустим, первый, нажали, и первый трек будет проигрывать. И будильники тоже, вот который трек здесь установлен, можно до 99 музыкальных файлов записывать. Здесь я записал 9 файлов моих любимых музыкальных. Так, и что, давайте попробуем будильник, как работает. В данный момент 11 часов 40 минут, и установим будильник. Там, допустим, 41-42 минуты установили. Так, давайте 42 все-таки установим. Так, 42 установлено. И включаем будильник.
у нас будильник включен на первый трек, и через минуту будет. Остальные я не буду вот эти настройки. Нажимайте сет и по кругу можно все устанавливать значения. И сейчас немножко подождем, как 42 минуты будет тоже будильник играть. Так. Здесь можно, есть MP3, есть даже можно говорящие часы делать, чтобы объявил звуком часы, но я это не стал делать. Это, ну, вот будильник включился. А то некоторым не нравится звук будильника, но я этот видео делал не для того, чтобы этот как бы будильник сделать, просто показать работу FB блока в меню, чтобы отсюда изменилось. Так, остальные на компьютере объясню. Так, теперь давайте посмотрим схему. Вот схема такая, вот вчера как показывал, точно такая же схема, только здесь это зуммер, который не понравился пользователю, это выкинул, здесь вместо зуммера dev мини-плеер подключил. Так, и еще кнопку добавил для проигрывания треков, но это можно использовать как кнопка звонка. То есть кнопку звонка подключили сюда, опять будет проигрывать при нажатии. Можно удаленно, как бы радиомодули есть такие, вот кнопку нажали и там что-то включает, можно этот радиомодуль, ну кому как это просто, я думаю, без меня, кому надо, может это сделать. И ну все, здесь схема, я думаю, понятна. Здесь только вот посмотрите, вот RX, TX, RX TF плеера подключается TX этому Arduino и TX RX, TX RX. Здесь это резистор надо 1 килоом подключить. Здесь работает логическим уровнем 3 вольта, вот это DF плеер, поэтому лучше резистор, чтобы стабильно работал. Типа так. Давайте теперь в FL Pro расскажу. Я в прошлом видео все рассказал, как это работает. И не буду досконально, кому интересно, там посмотрите. Я почти 100% восстанавливал. Там как было, почти так. Некоторые изменения незначительные могут быть, потому что я там схему вообще удаленно было, заново все написал это. Так, здесь только в этом добавили еще 2 пункта. Нет, 1 пункт добавил, вот этот трек. Отсюда можно вот это установить с 1 до 99 музыкальных, но можно 255 даже сделать. Если здесь 255, там уже можно 255 музыкальных файлов добавить, но 99 сделать. Если необходимо будет, можете увеличить. Вот здесь в блоке меню вот эта разница. Потом будильник уже то, что вот это удалил, все это через 5 минут, 10 минут, когда повторяется, может это не нужно. Вот здесь просто DF плеер, 3 плеер добавил. Здесь про DF плеера, вот блок, это блок обязательно должен быть. Это означает, что DF плеер подключен к serial порту TX-RX, вот RX10, TX11, и отсюда значение громкости можно вот подать 25, в данный момент можно уменьшить, увеличить. Да, извиняюсь, мне необходимо вот здесь кое-что сказать, я про это забыл сказать. Давайте еще схему вернем. Здесь динамик я подключил через 20 Ом сопротивления. Это из
горьких опытов моих. Вот эти DF-плеера, которые у меня не один штук, а штук 5, наверное, если не больше были, они без вот этого резистора нестабильно работают. Ну, некоторые работают, некоторые вообще не работают. Вот если это динамик подключаем прямо здесь, при включении он какой-то звук издается непонятный и перестает работать DF-плеер. Вот через сопротивление 20 Ом, правда, громкость уменьшается, меньше становится мощности, но работает нормально. Вы сами видели, как прекрасно работает. Если вот мощность маленькая будет, здесь есть два выхода, линейные выходы. Первый левый и правый канал. И отсюда можно к усилителю подключить, и у вас помощнее будет. Ну, мне кажется, и так хватает. Так, теперь давайте опять возвращаемся к FL Pro. Про вот это. Здесь добавил, вот после прошлого видео я как сказал, вот это блок MP3 плеера, FB3, FB блок для MP3 плеера, это блок Владимира, вот UV6, UV6 по-моему, вот ник такой, от сайта FL Pro. Здесь вот это обязательно надо, чтобы он сверху был с этого блока. Если вниз, не будет работать. Так, про вот этого блока здесь описание, ну, описание, что для чего, трек, как, если будет по-другому делать. Так. Ну, как здесь, вот эти, где фолдер, здесь папка. У меня папка 01, можно здесь множество папки делать, и по 255 файлов в каждой папке. И это огромное количество музыкальных файлов можно. То есть указываем номер папки и будет проигрывать в этой папке трек, который указываем вот здесь. То есть у меня я там установил на вот это в блоке меню, который устанавливаем, вот этот трек и будет играть вот отсюда. Здесь старт трека, то есть будильник как срабатывает, импульс пошел, то есть здесь короткий импульс подаем и проигрывает тот трек, который вот здесь записан. А кнопка 3 можно выключить, то есть если не надо слушать больше, вот кнопку 3 нажимаем кратковременно и стоп получается. Так, вроде так, думаю, все ясно, тут ничего понятного не должно быть. Так, скетч, я надеюсь, что это раз случайно не удалю. Скетч, схема будет у меня на сайте. Еще раз хочу напомнить вам, что вот в комментариях пишите нормальные вещи. У меня канал не политический канал, а канал для людей, которые объединяют хобби. То есть здесь национальность не имеет никакого значения. На канале очень много и украинцев, и русских, армянов, грузинов, все нас, даже китайцы есть вот, пользователи. Так что мы все тут одинаковые, нам политические взгляды тут не объединяют, нам хобби объединяет как бы. Так, вроде все, как сказал скетч, и вот этот будет скетч и схема у меня на сайте. Кому интересно, можете скачать и повторить. Спасибо за внимание, до свидания.